Они могут разжечь костер, оказать первую помощь и собрать автомат. 85 школьников, юноармейцев и курсантов военно-патриотических клубов «Ковдора» и «Апатитов» проверили свои силы в соревновании «Кировский рубеж» в традиционных состязаниях под эгидой проектов «Дрозд» и «Юнармия». И даже сильный мороз не стал ребятам помехой. Возле Апатитского ДСА в построении команд. В бой рвутся ученики 4 и 14 апатитских школ. Курсанты клуба «Лидер», юноармейцы из патриотического клуба «Ковдора». Организаторы из-за мороза отменили марш-бросок. 12,5 километров по пересеченной местности. Состязания проходят в военно-патриотическом клубе «Лидер» и на городском стадионе. Само мероприятие посвящается традиционно защитникам советского Заполярья. Вот поэтому и название отсюда «Кировский рубеж». Приурочили это 92-й годовщине образования ДСАФ. Это полному освобождению, снятию блокады города Ленинграда. На 8-й Кировский рубеж приехали почетные гости, участники боевых действий в Чечне и Афганистане, а также представители организации «Дрозд Хибины» со своей командой «Боевые гномы». Это те ребята, которые занимаются под эгидой «Дрозд». Они умеют разжигать костер, разбирать, собирать автомат. Они умеют одевать АЗК. Они умеют собирать АЗК. Поэтому здесь те навыки, которые они получили на занятиях, они сегодня их применят, и мы посмотрим, как это будет интересно. Берем. Аккуратно. Правильно, ногой аккуратно. Головой к двери, головой к двери. Оказание медицинской помощи – задание ответственное. Важно правильно наложить повязку и дезинфицировать рану. 13-летний Ленар Бектимиров из команды «Боевые гномы» спасает пострадавшего, роль которого играет его младший брат Эльдар. Признается, дома не тренировался, однако накладывать шины умеет. С курсантами клуба «Лидер» Ленар был на военных сборах в Архангельске. Правильно бинтовать и переносить раненого его научил действующий военный медик. Соревнований много, поэтому очень много опыта получаем. Помощи, вот первой медицинской помощи, там, расставление бивуака, сборка автомата. И вот следующий этап состязаний. Звучит команда «Газы». Участники быстро облачаются в спецодежду и на скорость собирают автомат. Исключительно на ощупь. Навык отработан до автоматизма. Ленар справился быстрее всех. Тем, кто замешкался, помогают товарищи. А вот в этапе по пулевой стрельбе каждый за себя. Восьмиклассница из 14-й школы Алина Плотникова видит мишень и четко ставит цели. Побеждать, учить биологию и медицину, развиваться. Я не первый раз принимаю в таких мероприятиях участие, и мне очень нравится, потому что это, во-первых, весело, во-вторых, это подготовка, в-третьих, оно очень даже поможет мне в будущем, может, с профессией дальнейшей. На улице ребята бегали и разжигали костер. На лицах детей сияла радость, когда они раздобыли огонь. Первые места в младшей группе заняли ученики 4-й апатитской школы. Остальные золотые медали в других группах достались курсантам клуба «Лидер». В завершении соревнований ребята побывали на концерте военной песни.